«Я люблю тебя». Слова, которые хочет услышать каждый, но произнести могут не все. Вспомните, сколько раз вы признавались в любви. Как это было? Всегда ли нужно говорить эти 3 заветных слова? Или же это можно выразить как-то по-другому? Давайте узнаем, что думают наши горожане. Ты мне очень дорог в этой жизни. А действиями какими-то, может? Тем же самым проведенным временем с этим близким человеком. Заботой. Одень шапку, не простудись, там, оденься потеплее, кушай хорошо, отдыхай, спи. Забота. Любовь – это забота, мне кажется, прежде всего. То есть если любишь, то сразу видно. Оказывать внимание, дарить какие-то мелкие подарки, сувениры, безделушки. Кажется, это будет говорить о чувствах. Не могу без тебя. Я бы, наверное, приготовила очень вкусный ужин. Ты великолепна, ты прекрасна, ты лучше всех. И я хочу быть рядом с тобой. Даже вот этого вполне достаточно. Присутствие любимого человека рядом, это уже хорошо. Не надо ничего говорить. Вот, допустим, в одной квартире находитесь, и этот человек рядом с тобой, это уже хорошо. Это уже доставляет тебе удовольствие, что она рядом с тобой. Обнимаем, целуем. Обязательно доброе утро, добрый день, как дела? Любовь к своим близким, как я выражаю, я стараюсь им помочь в быту и везде, в общем. Я тебя обожаю, 57 лет уже люблю. Так что, как и лучше не скажешь, это у нас такая любовь. Всю жизнь мы прошли вместе. Он у меня самый лучший мальчик. Да каждый день объясняйтесь в любви, и будете долго-долго жить. А как вы выражаете свою любовь к близким? Напишите об этом в комментариях.